Я хочу сказать, друзья, нигде в Библии свист не запрещен. Я, например, не умею свистеть. Но, знаете, написано: «Все дышащее да славит Господа». Господь призвал нас прославлять Его. Всем, что наши уста могут во славу Его произвести. И Он призвал нас прославлять Его в танце. Это многократно повторено в Библии. И это не просто там Старый Завет, это Вечный Завет. И Бог обещал, что когда Он восстановит народ свой, и когда народы присоединятся к Его восстановленному народу в славе Господа, Он сам будет танцевать. Вы знаете, в синодальном православном переводе это скрыто, но Бог обещал, что Он сам будет танцевать. В определенной мере Он уже это делает. И когда мы читаем, что Он обратил печаль в ликование, то подавляющее большинство славяноязычных верующих, они не знают, что там написано: Он обратил печаль в танец. И когда мы из-за того, что нас нагрузили какими-то религиозными, деноминационными традициями, считаем, что кричать нельзя, а через всю Библию проходит крик как Божий призыв. И даже в книге Откровения говорится, что ангелы Божьи, они кричат и будут кричать, и сам Господь будет громоподобно говорить. И почему написано: на полчаса воцарилась тишина? Потому что до этого не было тишины. И многие другие моменты. Мы не запрещаем выражать славу Господу, выражать нашу радость, выражать наше преклонение перед Ним всем, что не запрещено в Библии. И если мы откроем Маковейские книги, наиболее точные исторические, это первые две, первая и вторая Маковейская, мы прочтем, что там и перед тем, как была одержана окончательная победа, и во время сражений, и после того, как была одержана победа и освобожден Иерусалим и храм, народ во главе с Иудой Маковеем громко в криках прославлял Господа. Ну и кроме того, у нас есть лучший пример: сам Иешуа, который кричал в воротах храма. Вы знаете, что он кричал? Ну, конечно, в синодальном переводе сказано «возгласил». Поди догадайся, что это значит. Но мы помним, что и в послании к римлянам, и в послании к галатам нам заповедано кричать Господу. И если вы сыны Бога, сказано, то Дух Святой в вас кричит: «Авва, Отче». Опять-таки это скрыто в синодальном переводе, но в оригинале написано: Дух Святой кричит внутри нас и изнутри нас. Руах, помоги всем нам эти ханукальные дни по-настоящему радоваться и славить Тебя,
зная, что Твои ангелы нас окружают, поддерживают, укрепляют, дают силы нашим голосам, дают силы нашим сердцам, дают силы нашим рукам, дают силы нашим ногам, укрепляют и усиливают наше здоровье, и укрепляют и усиливают нашу веру, чтобы во время этой Хануки мы перешли на новый уровень веры, и чтобы это была действительно Твоя вера, а не просто наша. Благослови нас, Боже. Благослови нас во славу Царя Царей и Сына Твоего, Иешуа Машиах.